Ремонт стульев в Алмате. Привезли после ремонта один стул. Здесь у него ножка была сломана. Вот мы ее приварили. Все четко, все крепко. А вот ножка как была. А здесь мы приварили вот в двух местах. В общем, теперь будет прочно, мощно стоять этот стул. Сейчас мы находимся в микрорайоне Думан. Это вот такой вот красивый, широкой дорогой внутри. Такой красивый микрорайон с красивыми домами. И небо у нас тоже красивое. Всем, кому нужен будет ремонт стульев, обращайтесь, с удовольствием поможем.